Привет вас! Вопрос всем! Как вы считаете, возможно ли реализовать на практике формулу мира Зеленского? Это много обсуждают. И наши, и зарубежные. Ой, боже, нам эксперты немерено. Ну, давайте так, я со своей стороны выскажу, а вы можете там свои мысли сказать. Ваше дело. Начнем с простого. Формула Зеленского это очень простая, четкая и понятная модель вышибает с территории Украины российских оккупантов. Однозначно. Крым это Украина. После этого российские оккупанты платят нам деньги за восстановление. И понятное дело, что Россия подписывает капитулянское соглашение, чтобы в будущем не нападало. То есть имеется в виду буферная зона, соответственно, как вы понимаете, различные защитные мероприятия, разоружение, демилитаризация Российской Федерации и так дальше. План четкий, понятный и тот, который и нужен Украине, дробовать не может. Понимаете, нам не нужно какой-то Минск-3, Минск-4. Это не работает, вы же сами же видите. Нам не нужно какой-то типа, а давай... Нет, вот это тоже не пойдет. В данном случае для Украины потеря территории это даже дело принципа. Плевать на этот Крым. Но дело принципа. Это Украина. Это очень важно. Да, Украине, грубо говоря, не нужна территория Российской Федерации. Я знаю, знаете разговоры. Кубань забрать, та-то, та. Патрондеть можно, спорить не буду. Но по большому счету, нафиг оно на не надо. Так само, как эти разговоры, давайте там. Воронеж, Белгород. Та. Зачем найти депрессивный регион? Только для полной счастья, чего вы морочите. Так что, это тоже не надо. Но формулу которую предложил Зеленск, она очень четко, понятно и прозрачно. Все остальное, что предлагает Китай, что предлагает, там, не знаю, там, Путин, это не работает. Потому что все эти разговоры, типа, дайте территорию, а мы после этого будем вести переговоры, так что это даст? Твоя война не закончится. Не, серьезно. Понимаете, ситуация следующая, если даже сейчас сесть за стол переговоров, боевые действия не закончатся, мобилизация будет. Э, ну, соответственно, границы будут все перекрыты, все будет запрещено, ребят, Все абсолютно. То есть здесь война не закончится. Абсолютно. Пока не будет действительно капитуляция путинской России никак. Я понимаю, сказать я когда? Скоро. Или не скоро. Но поймите, вот вы... Давайте разграничим. Мы говорим про формулу мира и говорим про сроки. Да, я понимаю, что сейчас модно пессимистические настроения. В 2022 были модный оптимистические но это модно. Действительно, если будет что-то по Да, время от времени я специально говорю, специально говорю, что война закончится в ноябре 2063 года. Почему? А потому что вас шокирует. Но давайте я скажу, закончится в 2122 году. И а? сейчас Еще Еще? Да, да. Понятное дело, что закончится она раньше, значительно раньше, но просто для того, чтобы провоцировать, да. Так само, как я скажу, вот, война закончится через 2-3 недели. То же самое, то же самое. Я говорю, что в данной ситуации дата завершения войны значения не имеет. Да, она закончится, победа Украины, однозначно. И закончится именно так, как прописано в формуле Зеленского. по да, вы скажете, а может быть, не, ну, может быть, конечно, какие-то прекращения огня, какие-то изменения фаз, ну, фаз, войны, это все может, но война же не закончится. Поймите, на сегодняшний момент, даже если подписать такой супер-пупер договор о прекращении огня, война же не закончится. Если подписать даже супер-пупер договор о неком там, давайте, перемирии, война же не закончится. Даже если подписать мирный договор с потерей территории Украины, война не закончится. По этой причине война может быть только по формуле Целенской, по Подробно никак. просто никак. Никакая другой вариант не подходит. Ну, не, то, что не подходит, не реали, ее нельзя реализовать. Абсолютно. Потому что я говорю, ну какой смысл договариваться с путинской Россией, если он уже Минское соглашение? Минское соглашение. Это же договор про перемирие. А, а вы не знали, а, что вы вообще знаете? И что? Путин ее нарушил, а плевать. Это, я говорю, по этой причине смысла нет никакого. Причем, вы же понимаете, в Минске соглашение предполагали, э, грубо говоря, отдачу России Крым и отдачу России Донбасса. И что? Ничего. Не, я говорю, что в данной ситуации вы можете по-разному, конечно, воспринимать, дискуссии, участвовать, не участвовать. Но война, она всегда такая. Она начинается с эйфории, потом идет апатия, потом опять уже как бы нормально, и так он движется. По этой причине здесь ничего необычного абсолютно. И да, действительно, я понимаю, что на ну, каком-то этапе там какая-то часть людей разуверилась. Ну и что Люди всегда, то они бегают, э -э про махают, то они разуверились. Да, это не обращайте внимания. Людей вообще понятие вот такая, знаете, как бы переходящая Ура, ура! Потом не-не-не, у тебя плохо. Ура, ура! Да. Так она работает. Поймите правильно, что на сегодняшний момент вы, наверное, обратили внимание, что украинская армия постоянно вооружается, перевооружается. Действительно, на сегодняшний момент, ну, у нас теперь больше оружия, чем было в 2022. Будет больше. Мало того и производство, все это будет. Все это действительно, вот Рю, что э, назначено сказать, что после этой войны украинская армия будет самой сильной в мире. Потому что она уничтожила вторую армию мира. Вторую. Понимаете? И по этой причине такой нюанс. Так что да, действительно. В данной ситуации альтернативы формулы мира Зеленского не существует. Любые какие-то полукомпромиссы, а они не заканчивают войну. То есть война продолжается. Вот эти, а нет, абсолютно. Никакие полу-полу не сработают. Я говорю, уже было. Ну, Минск, ну что, а так да, действительно. Ну, что вам скажу? Я понимаю, что вы бы хотели, чтобы было какое-то, как кино. Ну, в кино война быстро заканчивается, но на практике немножко по-другому. Я понимаю, что вы хотели, как кино, как кнопочку нажали, или вы игре в компьютер. Ну, на практике все по-другому. По этой причине, да, война продолжается. Да, действительно, Украина движется к победе. Да, действительно, Путинская Россия проиграла. В Кремле, вот в Кремле уже четко. Ну, вот, знаете, что смешное, в Кремле уже люди открыто говорят, что мы проиграли, а вы начинаете... Нет, в Кремле говорят. Понимаете, если раньше шушукали, это не открыто. Потому что мы ну, проиграли в Все, что они хотели, что они планировали, ничего не получилось. Ни власть не поменять, ни захватить, ничего. Потому что то, что они оккупировали, они, ну, понимаете как, они же понимают, что они эту территорию не удержат. Знают, знают. По этой причине, почему действительно, когда э, Путин, ты ну, Путин, а Кремль попытался раздать российским там бизнесменам какие-то активы, он говорит, нафиг оно ну, надо. Не, ну серьезно, там же были, вот мы вам Мелитополь заводы, Я говорю, пошли вы! И положили на этот Кремль несколько таких словечек, вы знаете, какие-то. Да? Никому ничего не надо. Мало того, даже вот Донецкой, Луганской, там за эти заводы нафиг никому не нужны. В упор, тупо не надо. Потому что они, во-первых, хлама, во-вторых, говорит, ну это сейчас, завтра украинская армия придет, говорит, и что? Почему сейчас массово распродают Крым? Даже то, что отжали. Массово! Потому что знают в Кремле, что не удержат, не удержат. Так же такая ситуация. А вы нет, да нет. Почему я говорю, почему постоянно Крем просит переговоры? Потому что не Крем, а вот башня Путина. Потому что они хотят показать, что все хорошо, все по плану, а их матюками. <laughs> ну все же знают, что вы проиграли. Так что, мое мнение такое. Ну, ваше может быть другое, пожалуйста. Все, благодарю за внимание и до свидания. Витаю вас. Ну, если смотрите мой канал, значит, что-то заинтересовало, тому я пропоную вам стать спонсором моего канала. Заходите на титульную страницу моего канала, тисните кнопочку спонсорство и Два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші. Не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.